Блядь! Вчера был ужасный день. О, какая у меня заебательская мозоль. Вот вторая. Поджопник вчера. Махал поджопником и сломал его, надо делать. Вот у меня есть сандали убийцы. Я их один раз одевал, вот они мне сделали какие мозоли. Вчера была очень, блядь, ужасная ночь. Я долго не мог развести костер. Я поставил кипятить котелок, и он мне упал. Я заново разводил костер. Я долго не мог уснуть. Я последний раз смотрел на часы, было 4:30. Я вообще странно себя ощущал, какой-то, блядь, как будто я с ума схожу ночью, какое-то раздвоение личности, будто я здесь или не здесь, еще с кем-то, блядь. Какая-то дичь. Но утро зато доброе. Как может быть недобрым утро, когда ты просыпаешься возле водопада? Сейчас я вам покажу обратную сторону красоты. При въезде в это замечательное место вас встречает вот такая я не знаю, как это назвать, куча горящих бутылок. Тут, видимо, их жгли или что, или хотели организовать типа мусорки. Чувак, который меня подвозил, кстати, к слову, тоже Антон, сказал, что вот это было вообще здесь все прекрасно до того, когда не поставили вышку здесь, и люди не начали сидеть в Инстаграме, и по хэштегам там Беловский водопад, сюда начало съезжать куча народу, куча свиней, вот этих всех, которые в Инстаграме сидят. Есть же, знаете, таких? Вот. Инстаграм зло, оказывается, получается. Вот, блядь, даже мангал не забрал какой-то мудак. Вон еще мангал. Вот куча. Третий мангал. Так показываю, как надо делать. Вот это мой мусор. Я его чик сюда. Чик сюда. И все, и ушел, и унес, и выкинул. Что-то я не туда пришел, мне надо в деревню. А тут не речка. Иду, а тут такая расщелина. Охереть. Ну, куда уж тут без мусора. Че их так много здесь? Что они делают? О!
Чё, пацаны, погнали? Ебать. Ебать, ебать. Ебать, ебать, ебать. Фу, я это сделал. Как я рад вернуться. Но теперь надо еще и это сделать. О, какой кайф моим мозолям. Да, детка. Там кто-то ездит. Ну, самые главные вещи на месте. Вот вам показываю еще один карьерчик. Как вот он прям рядышком с моей палаточкой. И вот этот экскаватор, и вон. Ой, ты что, это кто? Это БелАЗ? Похож. И вот они ночью, у них ночная вахта, они все гремят, там что-то сигналят друг другу. Слышно, как там что-то валится, там отвал, там они что-то засыпают. И вот в 5 где-то утра они закончили, и вот я начал засыпать. Может, вот мне всяческие такие плохие сны из-за них снились, блин. Не знаю. Ну чё, походим по воде, как Андрей, как апостол Андрей. Оп. Оп. Так-то так-то кайфовая вода. О, ногами вообще кайф после жары. Ну тут какая-то хуйня приплыла. Попробую ее вытащить. Что, правильно же, загрязняет. Загрязняет, блин, природу. Что такое? Что там в ней? Камни, блядь. Что за хуйня? Вытащил эту хрень. Не знаю, что это. Я ее оставлю здесь. Надеюсь, никакой долбоеб или не оставлять, и утащить. Если никакой долбоеб ее не утащит, не скинет обратно. Я вообще не знаю, что это, но надеюсь, и пользу принес. Это что она там лежала и говнила воду, водичку. Несмотря на понедельник, люди продолжают пребывать. Че, в отпуске, что ли? Идите работайте, бездари. Что-то на натуре много людей. Надо, короче, их всех собрать и предложить, а не хотите мусор здесь поубирать? Что они мне нахер пошлют или что, интересно? Ну, мне что-то это... харизма и энтузиазма не хватает так сделать. Но было прикольно, я думаю.
Ух, как-то так, ебать, 11, 10:30. 5:30. И я только ухожу с водопада. Что-то я подзадержался, блядь. Попалась очень воспитанная молодежь. И навстречу им не очень воспитанный я. Там группа пацанов идет ко мне навстречу. Там сначала первые двое идут. Что-то о своем болтают. Потом мне вдруг неожиданно здрасте. Я им тоже здрасте. Потом там через шагов 10 компания побольше. И один спрашивает, что как водопад. И я отвечаю, заебись. И потом двое последних со мной здороваются. Я говорю, здрасте. И это как-то очень странно было. Типа, я вежливый матершинник или что, не знаю. Легостаева, 22. Мне туда. Мне налево. На стаю Лего. Сколько там было, когда я выходил с водопада 5:30, да? Сейчас 7:30, 2 часа я топал, блин. Перетопал. Короче, довезли меня до места, которое мне надо, но оно мне нахуй не надо. Водитель посоветовал, ну как посоветовал, просто сказал, типа, что ты к нам на водопад? Я говорю, нет, а что тут есть водопад? И он такой, да. Но все равно так или иначе уже время идет к темноте, и нам нужно где-то ночевать, и тем более это близко относительно, я вот решил двинуть, посмотреть, у кого там. Водопад называется Бучило. Привет Бучу, моему корешу. Тут есть замечательная памятка. Не сходить с тропы, быть тихо, не оставлять надписей. Это очень, блядь, меня бесит. Надо тут еще что-то подписать. Типа восклицательный знак маркером. Весь мусор обязательно. Не разводить костры. Не курить, не рвать цветы. И так далее, не бухать. Вот прикольная тема, как удалить клеща. Пинцет или зажим перпендикулярно коже. Вращайте пинцет с клещом вокруг оси. Ниткой, вот ниткой мы вытаскивали. Клещ вообще пидор, блядь. Вот такая вот херня, ребятки. Так. Съебись, блядь. Вот здесь информация о водопадах Новосибирской области. И сразу же за этим стендом начинается красота. Деревянные такие самодельные перила, речечка, цветочки, береза упала, и еще цветочки. Ебать, самому бы не упасть. Так. Нифига струя. Ничего себе. Вот это я попал. Его можно похавать здесь. Ништяк.
И чё, и куда? И куда дальше, блин? Самый прикол в том, что здесь, да, безусловно, красиво, но место под палатку хуй. И мне пиздрячить по этим ебучим лесенкам наверх. Дрова лежат, мне здесь нравится уже. Скамеечка. Может, что есть. Может, что есть прямое и плоское, чтобы я разлегся. Надо поискать. Хотя что-то не похоже. Я такого еще не видел, я забыл, как он называется. Сваливает. Ты куда? Ладно, давай. Вирічні генітами самі стопом тут пацани пробитые пропитаны хип-хопом. О! Стоишь, нет, блядь. Блин, о!